И вот мы снова вернулись и продолжаем с того же места, на котором остановились в предыдущем видео. На две части, так как получалось слишком длинным. И давайте продолжим знакомство с территорией, которая открылась после прохождения 8-й схватки. И мы видим сокровищницу. Что это такое? В сокровищницу можно положить самоцветы под проценты. Чем больше вклад, тем выше прибыль. Чем выше уровень сокровищницы, тем больше размер максимального вклада и выше процентная ставка. Такие вот вклады, такие проценты по вкладам. Вклад на 7 дней. Мы вкладываем на 7 дней и в итоге через 7 дней получаем, вкладываем 10 250 и получаем 10 557. Очень маленькая прибыль, всего 3%. Это довольно неинтересно, неэффективно. Также вкладываем 10 250 на 14 дней и получаем 13 тысяч через 2 недели. Уже получше, но все еще не очень интересно. И мы вкладываем на 30 дней те же самые 10 250 и в итоге получим 18 962. Это уже намного перспективнее. Также можно будет сокровищницу прокачать и получать за это гораздо большие выплаты. Но пока мы немного далеки от этого, давайте сделаем доступный вклад. Это как раз тот момент, ради которого мы копили самоцветы. Первые 10 тысяч самоцветов идут именно в сокровищницу. Ну, правда, до этого мы успели вложить немного. 1005 мы вложили в прокачку VIP. И где-то, может быть, нам пришлось немного потратить на какие-то другие нужные вещи. Но, как видите, как раз к открытию сокровищницы у нас имеется даже не 10, а 16 тысяч самоцветов. И мы можем вложить их и через месяц получить удвоенную прибыль. Нажимаем кнопку «Вклад». И вот вклад совершен. У нас осталось 15 736 самоцветов. Что у нас с героями здесь? При прохождении схватки кто-то из них получил уровень. И теперь можно одеть некоторые новые предметы. Хранитель печати стал немного сильнее при этом. Незначительно, но все-таки. Колизей. Кто-то сбил нас. На 109 позиций сбили нас. Ну, ничего страшного. Позднее мы получим наши попытки новые и также сможем подняться выше. Вскоре нам предстоит запускать новое исследование. Для этого надо будет вернуть таланты в мирное русло. И сейчас мы с вами этим займемся. Но сначала вылечим наших юнитов. И вот за священную схватку, вы видите, мы получили вот такой вот квест. Награду за квест. Давайте мы ее заберем. Получим 24-часовой ускор. Немного золота. Немного опыта. И ресурсов. Забрать. Эту схватку, за 7-ю схватку мы заберем награду немного позже, когда нам нужно будет использовать ресурсы, а именно еду. Чтобы еда не горела, мы пока ее трогать не будем. Так, давайте мы с вами вернем таланты в мирное русло.
Для этого мы используем сброс. Обнуляет распределение очков талантов. Один раз мы сегодня это уже делали, повторим еще раз. И в первую очередь нам важно прокачать строительство, скорость строительства и скорость исследований. Сразу же на максимум эти таланты ставим. Идем дальше. Как мы с вами можем помнить, дальше у нас есть скорость строительства и исследований второго уровня. И мы именно к ним и продвигаемся. И вот уже скорость строительства второго уровня. 20 талантов сюда. И 20 талантов в исследование. И теперь нам нужно прокачать таланты на тренировку, на скорость тренировки. Если мы сможем прокачать вторую тренировку, будет замечательно. Но это маловероятно. Поэтому давайте сначала все-таки прокачаем первую тренировку, а потом уже будем, как и раньше, потихоньку двигаться ко второй. Идем дальше, все потихонечку открываем. Боевые таланты нам сейчас не нужны, нам нужно развиваться максимально быстро, отстраивать здания, изучать технологии, тренировать войска. Это то, что нам сейчас необходимо в первую очередь. И вот мы дошли до тренировки второго уровня. И 14 талантов у нас есть для того, чтобы вложить в тренировку. Если бы мы не вложились в тренировку первого уровня, да, у нас бы сейчас хватило на тренировку второго. Но ничего страшного. Со временем очень быстро мы прокачаем тренировку второго уровня. У нас хватает энергии на то, чтобы провести охоту. Давайте посмотрим, что мы сможем с этим сделать. Почти полная энергия у нас. И мы кого-нибудь сейчас с вами попытаемся убить. Это будет либо Гаргантюа, либо Саблезуб. Давайте выберем Саблезуба, он к нам ближе. И 6 ударов у нас есть. Саблезуба, давайте заглянем в информацию. У Саблезуба высокая физическая защита, а значит его необходимо бить магическими героями. Самые сильные магические герои у нас это Феечка и Зажигалочка. Следующий магический герой, который у нас есть, это наш Бомбер. Но он очень слабо прокачан, поэтому его лучше заменить более сильно прокачанными физ-героями, ловкачами. Да, они не профитны на этом монстре, но так как они лучше прокачаны, они будут наносить как минимум столько же урона, сколько и не прокачанные маги. А если повезет, то даже и побольше. Вот у нас есть еще такой маг. Мы его сначала не заметили. И вот давайте совершим охоту. И пока наши герои возвращаются обратно, мы посмотрим, что же происходило на этой охоте. Кто-нибудь у нас умрет, или же все останутся живы. Давайте на это взглянем. Вот уже феечка отхиливает нашу команду, а значит никто не умрет. Все наши герои сейчас проведут ультимейты по противнику.
Нанесем как можно больше урона. Снова феечка нас отхиливает. И вот уже время подходит к концу. Зажигалка умерла, но это уже не имеет никакого значения, так как время заканчивается и наши герои просто отступают. Один раз мы это увидели, этого нам достаточно. Теперь давайте будем просто нападать и охотиться, доведем охоту до конца. Делаем это вот такими вот ударами одиночными. Мы не используем сразу всю энергию. И сейчас я объясню, почему это происходит. Наводимся на нашего саблезуба и видим бонус к урону 24,5%. Серия охот 2. Времени осталось час. В течение часа вот эти бонусы будут активны, потом они пропадут. Наносим следующий удар. Также одиночный делаем. Снова выбираем нашего саблезуба. И мы видим серия охот 3 и бонус к урону 35,5%. При каждом последующем ударе бонус к урону становится выше и выше. Если бы мы нанесли один удар сразу на всю энергию, то нанесли бы гораздо меньше урона, чем нанесем при вот таких вот последовательных ударах. Казалось бы, они слабее, чем один тот, но в итоге они наносят намного больше урона. Мы сделали уже 4 удара. У нас осталось еще 2. Мы проведем эти 2 удара и потом в дальнейшем добьем этого монстра с другого нашего замка. Но это будет позже. Вот так вот мы еще лупим по нему. Как раз еще успеет накопиться энергия на еще один удар. И потом мы просто с того замка добьем остатки этого монстра. Хотя даже и при такой энергии этого, при таком здоровье уже мы смогли бы его добить с одного удара. Напомню, героев, у которых физическая защита, мы пробиваем слабее, чем тех, у которых магическая защита. Саблезуб довольно сильную физическую защиту имеет, и по нему для убийства необходимо сделать 3 удара с нашего 25-го замка. Так, мы получили эссенции и можем одну из них запустить. Эссенция 12 и эссенция 10. Давайте запустим 12. Пусть она в первую очередь откроется. И давайте наконец-то перейдем к прохождению 5-й стадии нашего Фенрира. Что мы можем здесь наблюдать? Сумрачный волк должен выжить. Нам необходимо использовать сумрачного волка, тень и яростного кентавра. Пройти этап с установленными ограничениями. 3 героя нам дают без выбора и 2 героя на выбор. Давайте возьмем Снежную Королеву и Феечку и приступим к прохождению. Это довольно бюджетная пачка, она имеется в наличии у любого новичка, поэтому такой пачкой, если мы сможем пройти, то это будет замечательно. И вот наши
Герои уже сражаются на поле. Давайте не будем жалеть ультимейты, будем убивать всех, кого можем убить. Тень отправим в тылы, пусть он разбирается с лучниками. Хилочка пусть поможет всем выжить. Тень неплохо нарезает в тылах. И наши ребята успешно справляются с первой комнатой. С первой волной противников. И вот уже вторая волна. Давайте используем наши ультимейты от Волка, от Кентавра. Тень пока давайте прибережем. И также заморозим феечкой, Снежной Королевой. Так, мы видим, что нашу феечку бьет сзади какой-то непонятный бот. И мы давайте тенью на него переключимся. Феечка помогает всем отхилиться. Сумрачный волк. Давайте мы его тоже отправим туда же. На помощь остальным. Тень нарезает. И Снежной Королевой мы заморозим тылы. Потому что в тылах сейчас опасная ситуация. Мы видим, что Снежную Королеву убили. Феечка отхиливает всех остальных. Нанесем урон ультимейтом Кентавра. Давай, тень, дорезай тут в тылах. И пойдем дальше. Почему-то волчонок не прыгнул туда. Остался здесь. Ну что ж, пусть нарезает там. Феечка. И, пожалуй, дальше можно просто поставить на автобой. Дальше уже ничего сложного. Мы пройдем тем, что осталось. В первый раз, когда я проходил за 25-й замок, это все произошло без потерь Снежной Королевы. Здесь я не уследил за тем, как ее здоровье понизилось. Иначе бы можно было феечкой ее отхилить, но мы и без нее прекрасно справляемся. Ох ты же, еще третья стадия. Тогда давайте все-таки сделаем без автобоя. Что-то про третью стадию мы забыли. Сумрачный волк. И похоже, наша забывчивость нас опять подводит. Будем надеяться, что мы сможем противостоять противникам и с такими малыми силами. Нет, мы не смогли. Повторим еще раз. Главное сохранить живой и здоровой Снежную Королеву, и тогда она сможет восстановить вовремя, точнее заморозить вовремя противников, и все у нас получится. Тень в тылы отправляем. И продолжаем нарезать. Феечка пусть отхилит команду и восстанавливает свою энергию заново. Половину она как раз наберет, а половину наберет уже в следующей комнате. Даже в этот раз получилось так, что она набрала всю энергию до перехода. Так, Кентавр. Снежная Королева. Пожалуй, ультимейт Волка мы прибережем пока. Феечка.
Отхиливай, лечи. И давайте тень отправим сюда. Кентавром ультанем. Волчонок. Так как волчонок остался у нас там, он спасает своей толстой шкурой снежную королеву. И она может замораживать всех, кого необходимо заморозить. Так, здесь у нас мало противников. Давайте заморозим тех, кто бьет нашу феечку. Волчонком давайте спасать снежную королеву. Феечкой всех отхиливать. Каждый делает свою работу. Помогают при этом друг другу. Куда лучше ультануть кентавром. Давайте ультанем в тылы. Вот так сделаем. Когда феечку бьют, ее ультимейт заряжается, поэтому... А ее и не бьют, они все побежали за тенью. Ну что ж, тем проще нам будет их всех замораживать. Заморозили. И давайте копить наши ультимейты для следующей комнаты. Хотя не лучший это выбор, наверное, потому что у нас умереть, но мы постараемся его отхилить. И вот у нас это все получилось. Все живы-здоровы. Почти все с полной энергией. 3 из 5. И мы переходим в следующую комнату. Появился босс. Мы сразу прыгаем в тылы волчонком. Пусть он там нарезает. Вот так он сразу по 3 пройдет. Ультуем кентавром. Ультуем снежной королевой. Замораживаем как можно больше противников при этом. Тенью прыгаем в тылы. И ждем, когда наша феечка сможет всех восстановить. Прекрасно. Волчонок. Так, надо продолжать нарезать. Давай, волчонок, сюда. Тень. Да, давай, добей куколку. Тень умирает. Снежная королева немножко поздно, к сожалению, восстановила свой ультимейт. Так бы и тень у нас выжила. Но я думаю, в этот раз мы пройдем. Тень сделал довольно много. И наши ребята должны справиться с ситуацией уже и без него. Главное, мы помним, главное, чтобы выжил наш сумрачный волк. Остался всего один вражеский лучник. И мы победили. Победили и получили 2 медальки нашего Фенрира. Теперь осталась завтрашняя шестая стадия соревнования. Получим последние 3 медальки. И вот Фенрир уже будет в нашем распоряжении. Не забывайте прожимать ручки союзникам. Это очень важно. Не забывайте прятать ваши войска и лидера в убежище. Это не раз сохранит ваше здоровье, ваш замок в целости и сохранности. Проходите схватки, получайте новых героев, развивайте свой замок. Играйте в удовольствие. До встречи в следующем видео. Пока-пока.